большой и грамотный. Я прошел путь от слесаря-монтажника 4-го разряда до главного инженера главка строительного, а потом и главснаба Минмонтажспецстроя. И официально моя работа называлась «Главный жулик Министерства монтажных и специальных». Ну не крал. Поэтому я здесь. Что-то понятно, да? И это вызывало у некоторых неудовольствие. Поставили такую должность, вроде бы свой. Вроде бы классный парень, но не ворует. Знаешь, нет? Поэтому в этой жизни надо всегда разбираться, с кем ты и против кого сегодня мы дружим. Разобраться надо. И кому ты хочешь помочь и взять себя вместе в команду, идти вместе. И эта работа ваша над собой становится богоугодной и правильной. И вопрос стоит только одном. Наша работа какая? Творческая. Мы получаем деньги за творческую, педагогическую деятельность, результатом которой становится товарооборот. И я здесь осуществил все свои мечты. Я когда-то мечтал быть артистом. Я стал на сцене, да. Значит, прошел 2 тура, на 3-й не пошел, потому что увидал плач девчонок, которые приехали сюда и не проходили по конкурсу. И я развернулся, пошел сразу. Все равно. Понятно, да? Но здесь, оказывается, я здесь мастер разговорного жанра. Я мастер это одноактные пьесы каждый раз. Это ораторское искусство, актерское мастерство. Здесь я делаю то, что я делал, когда я танцевал где-то вот в хорошем коллективе. Я делаю то же самое, что я делал там. Рвандежан тутуалер. Это круг ногой по полу по-французски. Здесь тоже показываем, что вы говорите, показываем. Что еще? Приглашаем, посещаем. Вот, все те же позиции. Планируем. Сиди и крути эту ногу куда хочешь, а если не работает, ну, значит, другой немножечко поправишь. Все здесь ясно. Что нужно сделать? Ну, каждый раз как поднял. Как за волосы себе поднимал, один известный, да, человек. Тут надо взять, поднять свою мадам сижу. Кстати, вот Васильев очень сначала не понял. Этих Васильев кто знает? Ребят, все знают. Однажды, лет 15 назад, наверное, меня пригласили там, в Татарстан, сказать. Я приехал, у меня никого не было. Сергей Борисович говорит, а ты что едешь? У тебя кто-то есть? Я говорю, нет, а что ты едешь? Я понял, что он ничего не понял. Но было хорошо. Прекрасно принимали, хорошие гостиницы, хорошая еда. И я там рассказал, все было прекрасно. И меня привели, говорит, на банкет. История такая, знаете, вот. И вдруг подводят, сидят молодая пара, я их не знал. А он говорит, ой, я говорю, что такое? Я такой страшный? Он говорит, да нет. Говорит, Станислав Семенович, как стать успешным? А там народ уже пришли, там играется. Я говорю, как стать успешным? А я вижу у них кольца. Я говорю, пойди, свою мадам сижу и пойди танцевать со всеми. Он не понял, кто это мадам сижу-то. В это время подходит ко мне и говорит, скажите что-нибудь, бокал шампанского. Ну, они пусть думают. И пошел. Они говорят, экспромтом можете что-нибудь сказать? Я говорю, эй, башки и татары, разобьемся все на пары. Что пришло, буду я говорю. Я вижу, то пойду. И пошел назад, прихожу. А он все время в каком-то напряжении говорит. И все-таки, что ж тут делать? Как же ему сказать? Вот сидим за столом. Говорю, мужиков приглашать. Каких мужиков? Сказал Василий. Каких мужиков? Я говорю, ну, мужчин. Каких мужчин? Это где тетки с сумками? Он говорит, ты представляешь, какой у него был уровень? Видите, Василий. Я говорю, а ты-то как Самсон попал? Говорит, я и осекся. И говорит, понял. Я единственное вас прошу, я вам можно было звонить. И стал звонить, как у меня Семена нашла из Казахстана, каждый раз звонила каждый день. Через 4 месяца или 5 он мне звонит, я
говорит, вопросов нет, у меня есть просьба. Ну, привезти книжку какую-нибудь, как обычно. Передать. Я говорю, и что за просьба? Да, я вот писал своего брата Сашу. Некоторые его знают, да, Сашу? Он здесь и на московский филиал работает. И у него родился сын. У нас очень большая просьба назвать Сашиного сына, моего племянника, вашим именем. 23 февраля, каждый год, снимается трубка. И идет вот трансляция для моего крестника. Да. Как вам нравится, правда? А ему уже 12 лет. Чем я занимаюсь сейчас? Тоже крестнику. И вез большой тюк для него. Его фамилия Счастливый, Бронислав Юрьевич. Не мой. Не надо аплодировать, не мой. А если ты не можешь, оказывается, мужчины могут рожать. Но уж если не детей, то директоров хотя бы, или тех людей, которые будут смотреть в завтрашнее нашей страны. Вот это и есть то, о чем мы говорим. Это и есть миссия ваша, которую вы должны это сделать не для них, для себя. Потому что вы не можете считать себя выполненным свой долг на земле, если вы не подготовите смену. Поэтому я пристально смотрю за молодежью. И маши за тобой, и буду радоваться всегда, когда вы есть, когда вы здесь, когда я поднимаюсь на третий этаж, и вижу ваши горящие глаза, я понимаю, я еще могу, все, что могу, все, что могу. Понятно, да? Вот что нас держит здесь.